Дивный вечер. Дивный вечер настал, дивный вечер. Зарумянился юный закат. Я сегодня зажгу в доме свечи, и мой гость будет этому рад. Я люблю эти чудные встречи, ко мне друг самый лучший придет. Ведь сегодня особенный вечер, и душа моя встречи с ним ждет. Он придет мне с пустыми руками, принесет мне душистый букет. Аромат тонкий будет между нами, и от свеч теплый, ласковый свет. Посмотрю я на нежные розы, украшают их капли росы. Это он собирал мои слезы для меня в непростые часы. Я вдохнул аромат свежих лилий, белоснежность взволнует мне кровь. Красота незабудочек синих на меня выльет с неба любовь. А прекрасные чаши тюльпанов будут благости Божьей полны. Заживут все сердечные раны, принесут радость вечной весны. Зазвенит колокольчик игривый, словно детский серебряный смех. И букет этот самый красивый я потом поделю среди всех. Гость мой щедро мне дарит букеты, и он часто приходит ко мне. Я ценю незабудки советы, и любуюсь я им в тишине. Перед ним становлюсь на колени, и подолгу я с ним говорю. Ах, как жду я его появления и заранее благодарю. Бондаренко, «Любовь».